Всем здравствуйте. Вопрос, как сделать стук клапанов тише? Полностью от стука вы никогда не избавитесь на 8-клапанных двигателях. То есть, можно сделать так, чтобы они были мягче на слух. Вот, допустим, можно вот такие пропилы сделать для того, чтобы увеличить объем масла под шайбой. И стук клапана будет намного мягче на слух. И, соответственно, вот стаканчик он в середине уже чище становится за счет циркуляции. Вот такого нагара уже не образуется. Всем добра, пользуйтесь.